Новий фестиваль «Спадкоємець колишнього». 21 вересня у нашому місті починається триденний українсько-польський фестиваль «Територія хореографії». Його організатори – незалежні дніпровські перформери і танцівники, які пам'ятають фестиваль «Вільний танець». Він був унікальним для України, але, на жаль, пішов у небуття. Тепер, кажуть представники спільноти «Дніпро Баді Проджект», є шанс відновити традицію і навіть покращити її. Програма буде цікавою і професіоналам у сфері хореографії, і спортсменам, і аматорам, які цікавляться роботою з тілом. Акцент зробили на театрі танцю і майстер-класах. На них треба обов'язково зареєструватися, адже можливості залів обмежені. Інформацію шукайте у соцмережах за пошуковими словами «Територія танцю» або на сайті 9 каналу. Там теж є посилання. Образовательная программа состоит из мастер-классов и воркшопов, которые дают как польские представители искусства, так и наши украинские хореографы. В основном это наши днепропетровские хореографы, также есть один представитель Киева. Мы постарались сделать так, чтобы образовательная программа, эти мастер-классы включали и практически все возрастные категории, разные уровни. У нас есть классы от Лены Чучко из Киева для детей от 8 до 11 лет, технические классы, два в субботу и воскресенье. Основная масса классов это у нас 12+ или 14+, которые будут как технические, так же и классы по композиции, импровизации. По поводу польских классов будет очень интересный мастер-класс от Анны Жак, представительницы Люблинского театра танца для педагогов, работающих с детьми. У нас есть предложение для всех, кто максимально заинтересован и хочет максимально влиться в наше танцевальное движение. Для этих людей есть возможность купить абонемент на все вечерние показы, плюс с этим же абонементом пойти на 70% мастер-классов, выбрав себе, в том числе поучаствовать в сайт-специфик в перформансе. Все эти абонементы есть на концерт.ua. Этот вот самый максимальный абонемент стоит 700 гривен, то есть в Европе за такие деньги не сходишь на такой масштаб мероприятий.